Главные новости сегодняшнего дня. Сотрудники комитета и прокуратура Российской Федерации арестовали начальника районного военкомата города Санкт-Петербурга Ярослава Паламарчука за получение крупных денежных взяток на общую сумму 21 миллион рублей. По данным следствия, сотрудник военкомата на протяжении 2 лет за крупные денежные суммы помогал сыновьям высокопоставленных чиновников избежать мобилизации и службы в армии. Сотрудник военкомата был отправлен в СИЗО. Ему грозит до 3 лет лишения свободы и крупный денежный штраф. Сегодня поздно ночью во время авиарейса Москва-Иркутск прямо на борту самолета в результате сердечного приступа ушел из жизни известный российский актер и режиссер, двоюродный брат известного советского актера Михаила Кононова Александр Кононов. Командир самолета принял решение вернуться обратно в аэропорт. К трапу подъехала скорая помощь. К сожалению, спасти режиссера не удалось. Александру Кононову было 77 лет, он участвовал в съемках более 12 киносериалов. Центральная пресса сообщает об ухудшении здоровья народной артистки России Ларисы Голубкиной, которая известна широкому зрителю по фильму «Гусарская баллада». По данным СМИ, Голубкина стремительно теряет вес и уже не может встать с постели. Артистку мучают сильные головные боли. Если раньше она передвигалась на инвалидном кресле, то теперь из-за слабости полностью прикована к кровати. Отметим, что Лариса Голубкина уже длительное время страдает онкологическим заболеванием. В Турции, в городе Стамбуле, взяли под стражу известного музыкального продюсера, бывшего коллегу известного российского певца Юрия Шатунова Андрея Разина. Музыкального продюсера арестовали по требованию комитета Никиты Михалкова и прокуратуры Российской Федерации. Причина ареста – это новые подробности в смерти Юрия Шатунова. Есть вероятность, что Андрей Разин причастен к гибели известного артиста. Сотрудники комитета, известные артисты Сергей Никоненко, Дмитрий Харатьян и Евгений Сидихин совместно с полицией и Следственным комитетом Российской Федерации провели тщательно спланированную операцию по изъятию незаконных денежных средств у Дмитрия Пескова и Филиппа Киркорова. Накануне в квартирах известных публичных личностей в Москве и Санкт-Петербурге прошли обыски, а сотрудникам комитета удалось размотать ниточку преступной коррупционной схемы. В общей сложности в квартирах Филиппа Киркорова и Дмитрия Пескова было обнаружено 389 миллионов рублей, включая денежные средства в иностранной валюте на банковских картах и ценные бумаги. Помимо этого, в квартирах Дмитрия Пескова были обнаружены важные документы, которые свидетельствуют о том, что Филипп Киркоров через Дмитрия Пескова незаконно получал крупные денежные суммы от государства для устройства своих концертов, а позже Филипп Киркоров делился прибылью со своим другом Дмитрием Песковым. Совсем недавно подобную коррупционную схему сотрудники комитета обнаружили и у другого известного общественного деятеля Алины Кабаевой, которая также устраивала свои концерты за счет государства. Стоит отметить, что Дмитрий Песков и Филипп Киркоров – это не только партнеры по незаконному бизнесу, но и хорошие друзья. Только за последние 3 года Дмитрий Песков несколько раз помогал Филиппу Киркорову выходить сухим из воды, из различных криминальных происшествий, в которых был замешан известный артист. К слову сказать, в семье Филиппа Киркорова на данный момент очень непростые времена. В крайне тяжелом состоянии здоровья находится его сын Мартин Киркоров. Басманный суд города Москвы приговорил к 3 годам лишения свободы домработницу известной советской актрисы Натальи Фатеевой.
Еще осенью прошлого года домработница Натальи Фатеевой, воспользовавшись беспомощным состоянием известной актрисы, которой совсем недавно исполнилось 90 лет, вынесла из квартиры Натальи Фатеевой 7 миллионов рублей и ценные вещи. Некоторое время домработница находилась в розыске, потом ее задержали, и сегодня был оглашен окончательный приговор. Вчера вечером в России, в городе Стерлитамаке, состоялся первый концерт сына Юрия Шатунова, Дениса Шатунова. Выступление с большим успехом прошло в Центральном дворце культуры. Сын Юрия Шатунова начал гастрольную деятельность и с успехом исполняет самые любимые музыкальные хиты своего отца. Погиб сын известной актрисы Оксаны Акиньшиной. Чрезвычайное событие произошло в тот момент, когда молодой человек играл на игровой приставке Sony PlayStation. Оксана Акиньшина совсем недавно подарила своему сыну игровую приставку и шлем виртуальной реальности, который дает возможность полностью погрузиться в игровой процесс. Однако долгое нахождение в этом шлеме весьма опасно для здоровья. Стало известно, что сын Оксаны Акиньшиной находился в шлеме виртуальной реальности более 7 часов без перерыва. У молодого человека произошло кровоизлияние в мозг. Спасти сына Акиньшиной не удалось. Российская артистка Светлана Перминова погибла в стране Шри-Ланка. Чрезвычайное событие произошло во время путешествия в поезде. Молодая женщина захотела сделать селфи на телефоне и высунула голову из окна, в результате чего произошло столкновение с тяжелым предметом. Светлану Перминову спасти не удалось. В Башкирии, в районе Павловки, недалеко от зимней турбазы под названием «Звездный», в результате авиааварии погибли 17 артистов Русского академического театра драмы Башкортостана. Чрезвычайное событие произошло из-за плохой погоды и отказа 2 двигателей самолета. Стало известно, что артисты летели на театральный фестиваль, который проходил на данной турбазе. Среди погибших главный режиссер театра Айрат Абушахманов, а также ведущие артисты театрального коллектива Антонина Гринько, Сергей Григорьев и Потап Мушахметов. Погибшие артисты часто выступали с концертами на территории Российской Федерации. Также они с успехом гастролировали в зарубежных странах – Германии, Италии и Польше. Вечная память любимым артистам. Президент Российской Федерации вместе с семьей Ксении Собчак почтил память первого мэра Санкт-Петербурга, известного политического деятеля Анатолия Собчака. Вчера исполнилось 25 лет со дня его смерти. Президент и семья Ксении Собчак возложила цветы к могиле. Также Владимир Путин пообщался с сыном Ксении Собчак и дал ему дружеские напутствия. Стоит отметить очень лояльное отношение президента Российской Федерации к семье Ксении Собчак. Антикоррупционный комитет Никиты Михалкова несколько раз арестовывал данную семью. Однако спустя время Ксения Собчак и ее родные вновь оказывались на свободе. Сегодня день памяти известного российского певца Александра Барыкина. Александру Александровичу Барыкину могло бы исполниться 73 года. Напомним, что Александр Барыкин ушел из жизни в 2011 году. Уважаемые зрители, если вы желаете выздоровления сотрудникам комитета и поддерживаете их деятельность, то можете поставить лайк под видео и написать поддерживающий комментарий.